Мы рады приветствовать вас и добро пожаловать на 20-й день Адвент-календаря. Приветствуем вас, мы уже в самом-самом конце, осталось буквально несколько тем. Мы рады, что вы дошли с нами до этого дня. Как написано в Библии, до сего места провел нас Господь. И сегодня у нас очень тема деликатная, интимная. Поговорим об интимных отношениях. Ген, Как говорится, пришло время поговорить про это. Так насколько же важен секс в нашей семейной жизни? И пары, довольные своими отношениями, не интимными, не сексуальными отношениями, пары, которые довольны своими отношениями друг с другом, утверждают, что их отношения только на 15-20% зависят от сексуальной удовлетворенности. Но в то же время пары, которые несчастны в браке, они утверждают, что 50-70% проблем в жизни это от интимных и от сексуальных отношений. То есть для счастливых пар интимные отношения это удовольствие, и это не самоцель, это один из способов поддержать близкие отношения и укрепить их. А для несчастных пар, для пар, неудовлетворенных своим браком, интимные отношения это причина всех их проблем. Вот если бы интимная жизнь была хорошей, то других проблем бы не было. И часто они упрекают друг друга тем, что у нас проблемы, потому что в постели у нас что-то пошло не так. И чаще всего пары муж и жена с проблемными отношениями, они не удовлетворены своим сексом, даже если он хорош. Они просто будут хотеть чего-то большего, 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 еще раз большего. Потому что отношения, здоровые отношения между мужем и женой – это не секс, это не только секс. Секс – это следствие хороших отношений. Хороший секс – это следствие хороших отношений. Ну, так почему люди все сваливают на интимные отношения, на секс? Потому что проблемы в отношениях, в интимной жизни, они страдают в первую очередь, если в жизни мы испытываем какие-то кризисы, мы уже об этом говорили. В первую очередь это будет касаться нашей интимной жизни, потому что это очень интимно, это очень деликатно, это очень сложно. А с другой стороны, если у нас проблема в интимной жизни, то это будет отражаться вообще на ощущении жизни, счастливы ли мы в своей жизни, так это устроено. И существует три цели сексуальных отношений. То есть у нас с вами разные характеры, разные жизненные сценарии, так сказать, и мы приходим в спальню друг к другу такими, как мы есть. И у нас есть какие-то, как у мужа и жены, какая-то интимная жизнь. И существует общепринятые три цели, с которыми люди занимаются интимными отношениями вместе. И первое – это секс как самоцель. Второе – секс как утешение. И третье – секс как единение. Два этих первых пункта, они являются своего рода таким немножко перекосом. Секс как самоцель – это когда человек занимается сексом ради секса. То есть здесь не важны чувства, здесь не важен повод, состояние друг друга, здесь важна очень техническая сторона. И люди, которые удовлетворены технической стороной секса, это не говорит о том, как сказал Гена, что они будут удовлетворены своей интимной жизнью. Есть пары, можно сказать, что больше это все-таки мужская такая часть, когда для мужчины очень важна техническая сторона интимной жизни. И они будут делать ударение именно на том, какой был секс, что мы делали, как часто мы это делаем и какое удовлетворение мы от этого получили. Должен ли быть этот элемент в отношениях? Конечно, должен быть. Техническая сторона тоже должна быть. Да, и секс как самоцель, это, как говорится, да, знаете, такое выражение «сделал дело, гуляй смело». Такой секс, он не подразумевает эмоциональной близости. Он не преследует цель укрепить отношения, он просто эгоистичный. Здесь, можно сказать, каждый сам за себя. Получил свое удовольствие и все, отвернулся и спи. По сути дела, это такой обезличенный секс, где партнеры в действительности избегают близости, когда все внимание переключено на физические ощущения и какие-то сексуальные техники. И следующая цель секса, которую мы можем преследовать, это секс как утешение. Это когда мы имеем такую цель, занимаясь интимными отношениями, получить подтверждение своей желанности друг для друга и своей важности. Это может быть свойственно как женщинам, так и мужчинам. То есть мужчина может хотеть самоутвердиться за счет того, что его кто-то хочет, что у него что-то получается в интимной жизни, и это нормально в какой-то степени. Женщина тоже может через секс добиваться того, что я красивая, во мне нуждаются. Но проблема может быть в том, что секс – это такое средство избавиться от тревог и страха, что я вот никому не нужен, я никому не нужна,
И только ради этого, как бы, ну, такое ощущение, оно будет складываться не сейчас, не в моменте, но потом, так или иначе, человек придет к такому умозаключению, что я был нужен только для того, чтобы. Да. Я был нужен только для того, чтобы удовлетворить чью-то сексуальную потребность. Да, и в таких видах интимных отношений прелюдия, она становится важнее самого интимного акта. Когда важно вот этот момент, когда люди говорят, что вот я тебя люблю, я с тобой здесь сейчас, все хорошо. Но по сути дела это тоже не настоящая близость, это желание успокоить какие-то свои страхи, унять свои тревоги. И в итоге это тоже, по сути дела, не приводит к настоящей близости, потому что на самом деле нет такой бочки, дозы достаточного внимания и убеждения, доказательств, которые докажут тебе, что с тобой все в порядке, что я тебя люблю. Настоящая близость, она строится по-другому. И третий вид секса, третья цель секса – это секс как единение. И вот этот третий вид, третья цель, это цель единения, считается самой нормальной, потому что это и есть следствие наших отношений друг с другом. И такого секса не бывает много и не бывает мало. Он нормальный, он удовлетворяет и женщину, и мужчину. И после этого не нужно добавлять, потому что это наши отношения. И хороший секс – это наши отношения. Да, когда мы не используем друг друга для каких-то доказать себе что-то или манипулировать друг другом, когда мы занимаемся интимными отношениями просто потому, что нам так хорошо, и мы хотим этого вдвоем, так как нам подходит это, с уважением и с любовью друг к другу. Следующее, о чем мы хотим с вами поговорить, следующий аспект интимных отношений – это половая конституция. Я часто слышу от пар, что у нас проблемы в интимной жизни, потому что у нас разная половая конституция. И существует 3 типа конституций. Слабая, средняя и сильная. Чем сильнее конституция, тем выше потребность в сексе. Передается она генетически. И звучит это как приговор. Но любую конституцию можно регулировать, отвечая на вопрос, почему я не хочу сейчас секса. На это всегда есть причина. Почему я хочу мало, а другой хочет больше? Почему я не хочу сейчас? Почему я не хочу здесь? Почему я не хочу именно с этим человеком? Все это можно объяснить. И на самом деле в большинстве своем ответ будет лежать в плоскости наших отношений, а не каких-то физиологических вещей. Вопрос в нашей коммуникации друг с другом, в том, насколько у нас налажена связь. И вопрос ведь не в том, сколько нам отведено с неба сексуальности и желания друг друга, а насколько мы развили эту сексуальность. Может быть, для христиан это звучит несколько резко или как-то даже греховно, но развивать свою сексуальность иногда некоторым людям, наверное, не помешало бы, потому что большинство пар, в которых есть очень сильный разрыв между тем, сколько хочет муж и сколько хочет жена, он лежит в такой психологической области, сфере, где кто-то один, достаточно закрытый, напряженный, боится расслабиться. Причин может быть очень-очень много. Но в любом случае, я всегда говорю об одной такой вещи. Как и в иудаизме, еврейские мудрецы трактуют фразу из Библии «к мужу твоему будет у тебя влечение». И они говорят о том, что вот у тебя влечение к мужу, и ты его должна развивать. То есть мы должны развивать в себе желание заниматься интимными отношениями. Искать какие-то причины, почему я не хочу, почему я не хочу с этим человеком, почему, что, какое препятствие. На все есть ответ, абсолютно на все есть ответ. И пока мы не найдем этот ответ, у нас будет очень много конфликтов на этой почве. Если вы хотите, конечно же, близких отношений, доверительных отношений, вам не избежать разговоров о сексе. Если вы честны друг перед другом, вам не избежать разговоров. И он будет, этот разговор. И мы, конечно, призываем всех вас быть честными друг перед другом. А самое главное, перед самим собой. И это неправда, что для того, чтобы иметь хорошую интимную жизнь, должно быть какое-то сильное сексуальное желание. Нет, это миф. Как я уже сказала, над своим желанием можно работать, развивать в себе влечению к мужу и находить причины, почему этого влечения нету. И чаще всего эти причины будут не физиологические, а психологические. И мы часто расцениваем, так сказать, аппетит другого, ненормальным.
Вот ты слишком много хочешь, ты всегда хочешь, ты очень часто хочешь. Значит, с тобой что-то не Да, так. что-то с тобой не так, ты озабоченный какой-то, иди полечись там, ну, что-то наподобие этого. Да-да-да. И наоборот, когда, например, женщина не хочет, то мы, мужчины, начинаем думать, вот она фригидная, вот ей надо тоже полечиться, поработать над своей сексуальностью, надо, ну, к психологу сходить там или еще что-то. Начинаем упрекать друг друга. Это ненормально, когда мы начинаем на этой почве друг друга гнобить, упрекать и унижать. На самом деле одинаковый уровень желания, одинаковый такой синхронный момент хотения друг друга, он не решает все вопросы секса в отношениях. Он не избавляет, это не избавляет нас от проблем. И поэтому всегда мы должны хотеть прийти к тому, чтобы у нас всегда было все синхронно, но так никогда не будет. И поэтому мы должны задавать себе вопросы. Почему я не хочу? Почему, может быть, меня не хотят? Почему я не хочу сейчас? Почему я не хочу вот так, как сейчас есть? И мы должны знать, что на все есть ответ. Почему? И правильное отношение друг с другом, правильная позиция говорить об этом. Не нужно закрываться, потому что мы видим, что Библия нас призывает к тому, чтобы мы ходили во свете. Что значит во свете? То есть открываться друг перед другом, что нас волнует. Тем более жена или муж – это не далекий человек, это не кто-то с улицы, это наш человек. Мы уже говорили о том, что мы должны быть свои друг другу. И для своих мы должны как бы открывать свои потребности, желания, проблемы. Почему? Потому что причина может крыться в каких-то простых причинах, простых моментах, а муж не знает и начинает вешать ярлыки. Или наоборот, мужчина больше часто хочет, и он не открывается там перед женой причину, почему он часто хочет, где, что, не разговаривают об этом. И жена начинает вешать на него ярлыки. Ты озабоченный, тебе лечиться надо или тому подобие. И часто я могу сказать, что проблемы в интимных отношениях решаются даже просто на уровне гигиены, когда два человека садятся и просто разговаривают, что друг другу не нравится. Это, наверное, одна из самых распространенных причин, почему люди не хотят друг друга. Это я вам со своего опыта консультирования говорю. Секс может быть поводом для ссор очень сильных, но мы можем сделать с вами его поводом для общения и для откровенных разговоров. Отвечать друг другу на вопросы. Почему между нами нет связи? Почему у нас такие трудности в интимной жизни? Почему мы не можем их разрешить? И отвечая на эти вопросы, мы будем затрагивать очень много сфер жизни. Еще один момент я хотел сказать, я не упущу эту возможность также в этом уроке. Я всегда об этом говорю, что и об этом также написано в Библии. И мы знаем, что мужчина на практике чаще всего он доминирует в сексе и в сексуальных отношениях. И причина его вот этого доминирования, потому что он физически сильнее женщины. И именно к мужчинам Библия говорит, что мы, мужчины, не должны забывать, что наша жена, она не просто наша жена, она не только жена, она еще и сестра твоя. То есть мы должны в этих отношениях, где открытость, где близость, где, можно сказать, обнаженность не только физическая, но и душевная, но также и духовная. И именно в этих отношениях, когда мы можем очень сильно ранить своего партнера, ранить свою жену, ранить свою женщину, о которой написано, что он наинемощнейший сосуд. И в этих отношениях открытых очень сильно мы можем ранить ее. И поэтому Библия нас предупреждает и предостерегает, вы не должны забывать, что она еще и сестра ваша. То есть она дочь Бога, дочь Господа. И точно так же, как Бог будет вступаться за каждого из нас, Он будет вступаться за свою дочь. И Он не посмотрит, что она твоя жена, и ты мог над ней делать все, что ты захочешь. Это не так. Она дочь Господа, дочь царя. И этот царь, он будет прилагать все законные меры для того, чтобы сохранить свою дочь. Да, и такая короткая памятка о том, о чем мы говорили, краткие выводы. Интимные отношения важны для брака, и интимные отношения, секс должен приносить удовольствие обоим. Мы не должны приписывать интимным отношениям какие-то супердуховные смыслы. На самом деле, когда дело касается тела человека, логично предположить, что два человека в интимных отношениях должны испытывать удовольствие. А удовольствие возможно только при наличии чувства безопасности друг с другом. Когда мы чувствуем себя в своих отношениях спокойно. И поэтому мы рекомендуем вам прийти к согласию в таких сложных вещах, как
методы предохранения, отношение к планированию детей, к беременности. Все эти спорные моменты, которые есть в семье верующих людей, чтобы они были закрыты. Иначе ни муж, ни жена не будут чувствовать себя спокойно и в безопасности. Интимная жизнь должна быть регулярной. Мгм. Потому что возьмем даже место, написано в Библии, что ни муж, ни жена не должны уклоняться друг от друга. И муж, ты не властен над своим телом, но жена, и также жена, ты не властна над своим телом, но муж. Сама Библия нас предупреждает и предостерегает, что мы не должны уклоняться от интимных отношений. Они должны быть у нас и должны быть регулярными. И следующая инициатива интимной жизни лежит на обоих супругах. Это миф, что этим делом должен заниматься только муж, а для женщины это унизительно. Нужно перестроить в своей голове и понять, что Бог придумал секс не только для мужчин, но и для женщин. Интимные отношения на 99% зависят не от физиологических данных людей, а от качества их душевных отношений между собой. Да. Следующая сексуальная чистота – это необходимое условие счастливого брака. Не должно быть никаких подозрений, никаких грязных вещей. Написано, что ложе ваше должно быть чисто, и не должно быть ничего, даже намека никакого на какую-то грязь, порнографию, на какие-то вещи, которые абсолютно неприемлемы даже в мирских браках, не говоря о христианских. И потому что именно такие сексуальные интимные отношения, они очень много могут испортить в нашем браке. И много могут обогатить и добавить хорошего. Да, и это правда, и мы желаем вам быть открытыми, прозрачными друг перед другом, ничего не скрывать и думать и молиться перед тем, когда есть уже что-то скрытое, молиться и думать, как об этом открыть, как об этом рассказать. И жена и муж, мы не просто родные друг для друга, мы не родные на самом деле, но мы очень близкие, мы одна плоть. И не должно ничего быть скрытного. И сегодня мы с вами прощаемся. До завтра. И вы можете смело написать свои вопросы. Обычно на этой теме появляется очень много вопросов. Вы можете нажать Гена и Марина, написать. И мы постараемся вам ответить открыто, так как мы это понимаем на основании Библии.